избрание невесты Христа, Вседержителя твари. Похвалы ты не восписуем, чистоту жития твоего не сынода восхваляющее, и лобызающе честное страдание твое. Ты, бо ныне ликуешь в чертозе небесном твоего жениха Христа, помилуй прославляющих тебя пение сими да забемти. Радуйся, благоуханный в свете девства, славная мученица Татьяна. Ангелов Творец из братья из древнего Рима, да песнопоешь и житием твоим святое имя Божие, от лет девства твоего воспитана бысь в страсти Божией добродетелях, сего ради зовем ти. Радуйся, юница сладкоуханная, радуйся, божественное писание возлюбившая, радуйся, благочестие в себе воспитавшая, радуйся, богобоязненному родителю внимавшая, радуйся, от него семена веры приявшая, радуйся, страсти Божией воспитанная, радуйся, паче всех благ вечная возлюбившая, радуйся, благоуханный в свете девства, славная мученица Татьяна. Видящий богобоязненный родитель твой, житие твое всечестная, насладися дарований божественных в тебе, паче бо знатности своей власти консульские любляше Христа, всяк день хвалу ему поя. Аллилуйя! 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 Разум небесный тебе даровася, егда достигла иси юности твоя и восхотела иси житие твое проводить и в девстве и целомудрии, Христос же Бога укрепляя тебя в сих добродетелях, прият тебя в небесное селение, сего ради прими от нас лики сия. Радуйся, парящая в небесах, радуйся, яко детство и целомудрие быста твои крылья. Радуйся, Бога предпочесшая миру. Радуйся, юность свою Христу посвятившая. Радуйся, лестница божественного сада. Радуйся, токмо ко Христу любовью пламеневшая. Радуйся, служившая ему день и ночь. Радуйся, благоуханный в свете девства, славная мученица Татьяна.